слышали, что микроволновка убивает витамины. Правда ли это? Сейчас проверим. Говорят, еда после микроволновки становится мертвой. Все витамины якобы испаряются. На самом деле, при варке овощи теряют до 50% витаминов, потому что все уходит в воду. А в микроволновке теряется меньше, ведь пища готовится быстрее и почти без воды. Так что микроволновка не только не убивает витамины, но и сохраняет их больше, чем обычная готовка. Теперь вы знаете правду. Не забудьте поставить лайк и подписаться на наш телеграм-канал «Вкус-покус», чтобы узнать много нового о еде.